Сегодня утром из аэропорта Нижневартовска не смог вовремя вылететь самолет, направляющийся в Томск. Причина тому – сильный туман в пункте прибытия. Пассажиры ожидали вылета чуть более часа. По данным онлайн-табло местного аэропорта, погодные условия помешали и вылету рейсов из Томска в Нижневартовск. На данный момент воздушное сообщение восстановлено. Лайнер с пассажирами вылетел из Томска с задержкой практически в 2 часа.